С каждым разом трибуны стадиона Туймада набирают все больше зрителей. На этот матч, по данным РФС, пришло около 3000 болельщиков. Главным арбитром встречи был Игорь Барабанов из Красноярска. Игра началась достаточно динамично, и уже в самом начале игры Якутия имела несколько шансов для взятия ворот. Но в одних случаях на высоте была оборонительная линия оппонента, а в других нашим игрокам не хватало расторопности. Футболисты Читы ответили плотным ударом со стандарта, с которым не без труда справился Алексей Городовой. Далее последовал слаломный проход Павла Захарова, который завершился прострелом и ударом в упор. Но и в этом случае ворота якутян остаются сухими. А на 38-й минуте Антон Савченко, изящно обыграв защитника, делает точную подачу на Артема Рудовского, который ударом головой отправляет мяч в сетку ворот. 1-0, Якутия открывает счет. Этот же счет и светился на табло по окончанию первой 45-минутки. С самого начала второго тайма футболисты Читы, сломя голову, ринули штурмовать ворота Якутии. В первом случае за нас играет перекладина. А далее на пути мяча становится штанга. Гости активно набирали обороты, и на 66-й минуте это дало свои плоды. Андрей Амельчак нарушает правила на Юрия Иванове внутри штрафной, после чего на поле начинается потасовка. Михаил Ванев с точки не промахнулся. 66-я минута, 1-1. Отличный шанс для взятия ворот Якутия имела после сильного удара со штрафного. Вратарь Читы отразил мяч прямо перед собой. Но ни Булановский, ни Кулешов не смогли добить мяч в ворота. Футболисты Читы ответили контрвыпадом, завершение которого стал удар Павла Захарова и сейв Городового. Концовку матча якутяне провели в атаках, но забить так и не удавалось. До того, как на 86-й минуте Булановский останавливает атаку Читы. Далее следует незамедлительный кросс в свободную зону на Кирилла Кулешова. Тот, немного замешкавшись, уходит от защитника и невероятным ударом поражает ворота Читы. В самом конце матча якутяне забивают второй гол, который и становится победным. 2-1, победа Якутии. Благодаря этой победе наши ребята набрали свое 16-е очко и закрепили лидерство в турнирной таблице.
А 10 августа Якутия в рамках 1/64 Кубка России принимала футбольный клуб «Белогорск», вместе с которым прилетели фанаты в количестве 10 человек и съемочная группа. Игра началась достаточно спокойно. Оппоненты, как говорится, присматривались друг к другу. Но на 10-й минуте матча это спокойствие было прервано. Константин Мальцев, открывшись, получает мяч и красивым ударом от штанги отправляет его в ворота. Далее последовал обмен опасными атаками, а затем спустя всего лишь 9 минут от первого забитого мяча вбрасывание с аута приводит к взятию ворот. Набежавший Кирилл Кулешов беспрепятственно удваивает преимущество своей команды. Также хорошая возможность забить предоставилась на 40-й минуте матча. Якутяне выходят 2-3, но в итоге мяч летит в аут. Как гласит футбольная закономерность, не забиваешь ты, забивают тебе. Под самый занавес первого тайма Белогорск сокращает отставание. Удар Андрея Лодиса со штрафного оказался не берущимся для Кирилла Музыки. Второй тайм стал настоящим испытанием для подопечных Сергея Шишкина. Жаждущие сравнять счет белогорцы устроили настоящий натиск. Якутия оборонялась уверенно, а когда наши футболисты были бессильны, на помощь приходили штанги и перекладины. Но наши футболисты не отсиживались в обороне и периодически угрожали воротам Сарамытько. Вторая 45-минутка получилась очень напряженной и полной опасных моментов. С приближением конца основного времени команды атаковали все смелее и смелее. Отличный момент был у Шабонина, который попал в штангу со штрафного, назначенный за срыв опасной контратаки. До конца матча забить так никому и не удалось. Счет 2-1. Очень важная победа, которая выводит якутян на стадию 1/32 Кубка России. Я считаю, что сегодня нас, конечно, и Кирилл выручил, и нас выручил штанга, перекладина. Это нам, как вы сегодня сказали, повезло как хозяевам, свое поле. Просто чисто повезло. Но, естественно, что могу только отметить характер своих ребят. Понятно, что 6-я игра за 15 дней это очень сложно. Очень сложно. Поэтому я не знаю, откуда они там черпали уже силы, ребята. Ну где-то они их нашли, выстояли, где-то повезло, где-то выдержали, где-то надо было под мяч лечь, легли. И такие победы, они, скажем так, вдвойне приятнее. Тяжелые, трудовые. Поэтому игра была сегодня очень для нас тяжелой. И команда Белогорск показала прекрасный футбол. А теперь переходим к выездным матчам. В пятом туре первенства подопечные Сергея Шишкина гостили у футбольного клуба «Сахалин» на стадионе «Спартак», который в этот день собрал 1500 зрителей. Игра с неуступчивым соперником началась очень убедительно. Якутяне с первых же минут начали создавать опасные моменты у ворот хозяев. В матче было много борьбы. За 90 минут главный арбитр матча Сергей Сергеев показал 7 желтых карточек. В самом конце первого тайма в нашей штрафной образуется суета, из которой Девико Хинчаков вколачивает мяч в ворота Музыки. Во втором тайме обе команды имели хорошие моменты для взятия ворот, но по завершении 90 минут счет остался прежним. 0-1 победа Сахалина. В следующем туре Якутию принимал футбольный клуб «Смена». На этой игре присутствовало 2800 зрителей. Для арены «Смены» этот матч стал первым домашним в этом сезоне. Одухотворенные этим хозяева играли с особым напором и энтузиазмом.
Но дружина из Якутии также была настроена на бой. Игра получилась равной, что и подтверждает финальный счет. 0-0 команды поделили очки. Город Якутск принимает Кубок России. 1 сентября на стадионе Туймада в рамках 1/32 турнира сойдутся футбольный клуб Якутия, город Якутск и футбольный клуб Sky Энергия, город Хабаровск. Начало матча 17:00. Цена билетов 50 рублей. Для детей младше 14 лет вход свободный.